Всем привет! Сегодня у нас с Лерой будет челлендж. Это Лера, а меня зовут Настя. Сегодня у нас будет челлендж. Мы собрали почти всю еду, которая есть в холодильнике. Там китайские чипсы, вафли. Жой. Кого? Жой. Милки Вей, шоколадка, Чокопай, какие-то китайские, фигни, китайские чипсы. Короче, поехали. У нас вот в такой вот баночке. Будем брать. Лера первая, она берет цифру. Давай. Нет ничего. Ничего нет на бумажке. Другую. Давай, надеюсь, что есть. 8. 8 это вафли. Представляете, Лера попались вафли, ее любимые. Нет. Нет, это не вафли, это зука. Да, буду пробовать. Ей попалась зука. Мы ее сложили в пакетик, мы ее специально открыли. Я просто вчера принесла зуку. Мы ее с холодильника вытащили. Лера такой еще вкусный пробовала. А я только клубничный пробовала. Давай. Я тебе в рот засыплю, чтобы все видели. Давай. Это персик. Кислая. Видите, Лера вот что показывает. Ой, что ж не знаю, то не знаю. А Лере бал. Так, теперь я. Еще можно? Есть поднизывать. У меня 3. О, 3 бутыли. блин. Ты говорила, что это 3. Я говорила, что это 3. Ты говорила, что это 2. Это шоколадка Milky Way. Блин, просто ее есть, что делать. Я просто не люблю эти шоколадки. У меня от них в горле пересыхает и хочется сразу пить. Еще зубы можно? Лера, я скушала, вот, посмотрите. Никогда я скушала. Засыпшу. Ну-ка, она неугомонная. Убирай, все. Потяни дальше. Дальше тяни. Моё. 8 это моё. А у Лерки 4. О, ее любимый сырок. Смотри, какой у нас сырок. Не буду пробовать. Почему? Да, у тебя балла не будет. Хочешь? Ладно. Да, можно я тоже откушу? Вкусный. Как вкусный был. А дальше? Дальше. Надо их перемешать, это момент. А 9 же уже было, да? Осталось только 8, по-моему. Я выкинула сразу много бумажек. И из этих 3 бумажек пустая. Ничего не было написано. Раз. Пустая. И только на одной была цифра 1. Это Чокопайка. Ты смеешься? Вкусная Чокопайка. Но очень хорошая, вкусно. Кстати, у нас даже колбаса есть. Честно, я хочу... Вот это фу-фу-фу. Да, вот это фу-фу-фу. Ох же, кому она попадется, ему придется не сладко. Да. Моя Чокопайка, представляете, она все перемешивалась. Я ее люблю. Нет, ты же Чокопайку бьешь. Я попробую кусочек.
пальцев не ела. Ну-ка. Еще. 6. У меня нету, а вот на 6 есть. 6. Это? 6. Это вот эти вот. 5 какие-то конфетки, там их мало. Ты все будешь съедать? Нет. Сколько ты взяла? Одну. Дай попробую. Вообще засчитывается 2 балл. Хотя бы 3. Все равно это ж ебал. Тем более я за У неё меня поела. 3 балла. У меня 3 балла. Не знаю. Ты можешь отказаться попробовать что-то. Ты можешь отказаться, например, попробовать целую кружку кинуть на пол. Тяни давай. Мы неправильно подписали. 1, 2, 3, 4, 5. Раз, да? Сколько там всего? 3, 4, 5. А вот это вот то, что в кружке, там у нас шарики. Настя, они тебе не попались. Я знаю. Они попадутся победителю. Там немного шариков. У нас хотя бы целая пачка. Но они Это попадутся чьё? победителю. Они попадутся победителю. Это только что ты съела. Или я съела. Я! Ты только что 6 съела. Ну ладно, давайте. Вот главный приз. Так, дальше я. Так вы надо. У меня 7. Блин. Чего это? Вот это, вот это. Блин. Даже это пробовать не хочу. Отказываюсь. Не буду я отказываться, чего брать. Прикол, я его открыть не могу. Ой. Прикол, я его открыть не могу. Ой, может помочь открыть. Люди, мы его не можем открыть. Я возьму. Он сейчас придет на другой, если я его не открою. Дальше придется. Открыла. Уйти. Ой, это знаете, с чем это такой? С гранатом. Это Сады гранат. Кавказа. Это Кавказский гранат. сок. Азербайджанское качество. Сок гранатовый. Фу. Кислятина плохая. Извините меня. Даже язык они меня. Хотя нет, мне понравилось. А что ты образовала? 5. Из 2 только 5. 5. Ой, ей колбаса попалась. Только что мне сюда я тоже хочу. Все съем. Лерке попалась колбаса. Номер 5. Я тоже хочу. Кстати, это колбаса, как она называется? Я так люблю есть. С таким наслаждением. Ой, дико. Да я тоже хочу. Вафли же были уже. Нет, не было вафли. Было. Не было вафли, если что. Это будет дальше тянуть. Да, если попались чипсы. Номер 9. Это чипсы. Это чипсы. Помидорные. Дай мне колбаску попробовать. Такие вот помидорные чипсики китайские. Дай мне попробовать. Пожалуйста, эти чипсы не поделюсь. Ладно, только кусочек. Ну
смешно. Видите, какая у меня чипсина попалась. Большая. Она... Этот чипс не обещал. Смотреть, какая мне чипсина попалась. Поломата. Улерка, давай. Машина. Тяни. Тяни. Какая разница, мне все равно придется вафли. Номер 2. Я за тебя потяну. 2. Улетела бумажка. Я отказываюсь и кушать. Хорошо, значит, Лера отказывается кушать, значит, мы сейчас съем все, что мы ели. Лера, доставай все, что ты ела. Так, вот, поедим. Здесь колбаска и салфетка. Третья выпила. С моей стороны вот. Лера со своей стороны пусть. Так, скивай. Вафли только не вытаскивай, ты их не ела. Вафли положи, ты их не ела. Ну все, 1, 2, 3, 4. Вафли убери, ты их не ела. Кто тут? Вафли-то убери. Ты их не ела. 1, 2, 3, 4. У меня тоже 4. Вот, смотрите. 1, 2, 3. Шоколадка 4. А у Леры? 1, 2, 3. 3. Вафли 4. Нет, колбаса 4. Ну, значит, шарики нам достаются поровну. Ням-ням. Я тебе достаются шарики, мне навсегда вот это. Зука. Ну что? Что, мама? Она пустая. А сколько мока была? Какая у нас чипсы есть? А еще сок гранатовый, азербайджанский. Как сказал? Азербайджанский сок. Он видел фильм «Ольга». Ставьте лайк, на что видел сын азербайджанец. Мука. Вот это А вот это? лайк. Вот это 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 лайк. И колбаса здесь была тоже лайк. Как бы не было. И вот это вот еще один лайк. К сожалению, вам столько придется потратить на лайки. Ну, это всего лишь лайки. А прям как лайков мы с Лерой сделаем еще одно такое видео. Только уже С теми продуктами, которые мы любим и не любим. Нет, только уже с капустой и брокколи. Нет. Это ж мне попадется. Я не очень люблю. Я вот раз брокколи ела. Нет. А вы хоть раз ели брокколи? Тогда напишите в комментариях. Ставьте лайк. Ой. И подписывайтесь на канал. Всем Канал. канал, да. Пока-пока. А я пошла праздновать свою победу. Не свою, а нашу.